Посмотрели ну, старшие, понимаешь? Не, ну там да, не, нам говорили, да. Ну, Хоть ну, я потом его защита, и защита с позже. Но этот пушка. Я подумал, что похоже не заходили, видел ну, где там. Ну, Направо. Да. Те, кто все-таки решил доложить э, свою работу и э, презентует ее на общее обозрение, да, и на общую критику, которая будет присутствовать, конечно же, да. Э, значит, режим э, доклада. Я попрошу прошу докладчика не превышать лимит в 7 минут. По окончании доклада участники конференции зададут вам вопросы. Немного зададут вопросы, не переживайте. Я вас приветствую, дорогие коллеги. Значит, вы знаете, что ВУЗ у нас научно-исследовательский, да, не только учебный, но и научно-исследовательский. И нам, преподавателям, всегда приятно и то, что в исследованиях принимают участие непосредственно не только сами преподаватели, но и вы студент. Это, наверное, говорит о том, что вы действительно умеете обрабатывать информацию, проводить какие-то исследования, получать результаты. Это всегда полезно для вас. И не только потому, что вы будете защищать диплом, и вам необходимо будет выступать перед аудиторией, там, рассказывать, вам будут задавать вопросы. Да? Это всегда полезно для вашего профессионального роста. Вначале мы посмотрим на процесс загрузки операционной системы, узнаем, что такое BookKeep, познакомимся, познакомимся с технологией UFICRPOOT, узнаем за что ее критикуют, а также познакомимся с модулем Early Lineover, который также добавлен в Windows 8. BIOS проводит, проводит тестирование оборудования компьютера. После этого находит загрузочную запись MBR Master Boot Record. Master Boot Record передает управление загрузчику Windows, Bootloader, после чего тот загружает память. И также BootKit очень часто, практически всегда, использует скрытое хранение за пределами файловой системы. Это также усложняет идентификацию буткитов и их лечение. Первым делом буткит запустившись на компьютере, определяет операционную систему, после чего э, проверяет права пользователя, возможно, поднимает права пользователя до администратора, пытается обнаружить скрытый раздел на жестком диске для сохранения своего тела там, и после этого заражает э, МБР, главную загрузочную запись э, Жесткого диска. Скрытие тела Туткита. Как я уже говорил, основное тело Туткита не присутствует на файловой системе. Оно находится за пределами файловой системы в последних секторах жесткого диска. Здесь на схемке видно, что у нас э, до заражения имеется э, система с валидным э, кодом загрузки и с э, файловой системой, которую используют пользователи. Э, если рассмотреть начальный, э, начальную схему загрузки операционной системы, то мы видим, что атака происходит на MBR, главную загрузочную запись, а по времени по времени загрузки точка атаки находится до включения любой антивирусной защиты. Исключить угрозу заражения бускитами, используя новую систему UEFI. код это код, который находится в специальном каталоге и может находиться в различных местах. К примеру, на том же чипе микросхеме системной платы, либо на разделе жестком месте, либо где-нибудь еще. UEFI также поддерживает протокол безопасной загрузки. Что это такое? UEFI Secure code, протокол безопасной загрузки, предотвращает загрузку, загрузку исполняемых файлов, и драйверов, которые не подписаны ключами, установлены, установлены в системе. Дает нам возможность установить, с какой целью производится наблюдение и определить угрозу, которая может быть указана от объекта, который наблюдает. Для получения информации используются разные камеры. В случае для скрытого видеонаблюдения используются миниатюрные камеры, и специально закамуфлированные камеры под обычные предметы. Существует несколько способов обнаружения скрытых видеокамер. Первый способ – это если камера передает изображение, видео по радиоканалу, то ее можно обнаружить с помощью обычного индикатора поля. Недостатком данного метода является то, что он бесполезен, если камера выключена. Следующий метод – это с помощью э, оптических приборов, которые посылают лазерные лучи. Если э, луч отразится от светло-частительного элемента, ну будет, как видно, будет засвет, э, то возможно там установлена камера. Э, любая даже самая миниатюрная камера э, э, формирует тепловое излучение, которое можно засечь с помощью специальных приборов. Ну, в данном случае, как видите, это, это тепловизор. В качестве входного объектива может использоваться абсолютно любая, любая линза, любой объектив. Она может быть с фиксированным или переменным фокусным расстоянием, с выносным значком или с ручной или автодиафрагмой. Изображение фокусирует на светочувствительном элементе камеры. Недостатками данных камер являются мозаичное изображение, эта проблема возникает вследствие того, что не все волокна в пучке имеют одинаковые оптические характеристики. А, спасибо, Валерия, я прошу задавать вопросы. Нет, не, не Эта камера она находится на несколько метров от <связывающих> неизвестности информации. Тема моего доклада оценка основных составляющих погрешностей канала измерения, электромагнитного контроля, структуры образования в прокате. Роли в арматурной стали, в том производстве э, многосотных прокатных станов, составляет более 80%. Механические свойства э, термоупочтенной арматурной стали, регламентируемые национальными международными стандартами, э, в основном зависят от точности соблюдения температурно-скоростных режимов принудительного охлаждения, путем контроля площади импульсов МДС, э, индуцируемых в считывающий Обычная грамм теряет свое содержимое постепенно в определенный период из нескольких секунд даже при нормальной температуре. А при более низких температурах в течение нескольких минут и даже часов. Но это мы даже. Отсюда это приводит на меня к на моей уязвимости динамической оперативной памяти. Драма. Меня зовут Маковецкий Иван Юрьевич, мой научный руководитель, Галушка Светлана Алексеевна. Ну, начнем. Начнем с базового. Это физика. Регенерация памяти – процесс периодического считывания и записи в ячейку памяти тех данных, которые в ней хранятся. Ну, тут в принципе все понятно пока. Вот это у нас она память построена на основе конденсаторов. То есть если статическая память построена на основе транзисторов и там ничего не потеряется, то здесь у нас имеет, имеется конденсатор, где единичка – это наличие заряда, ноль – полная его отсутствие. Вот при нуле. В принципе, понятно. Если в ячейке памяти 0, то ничего не происходит. То есть 0 он как был, так и будет. И единица же представляет собой заряд. <рит> заряд, как мы знаем из курса электроники, из-за из саморазряда, то есть только утечки между вкладками, начинает со временем уходить. Поэтому чтобы у нас наши данные не терялись в оперативной памяти. Есть специальное устройство, которое производит саму регенерацию памяти. Регенерация памяти ну, вот, приблизительно так, и проходит вот. ошибок в последующем периоде. Ну вот, мы можем наблюдать для этих машин, которые вот были, ну, вот это схемы, получается, снятые показания мы видим точками по, под названием дата. По ним, в соответствии с электронными характеристиками памяти, была построена кривая. Первые 1-2 секунды у нас, у нас низкий уровень ошибок, после этого резко возрастает. Ну, для остальных машин тут тоже некоторые более показательные. Для новых моделей вот F это вообще одна из самых новых, там, ну, те, которые были в таблице, она очень резко теряет все, все свое, все, всю свою информацию. Ну вот, ЕД. Да. Как мы знаем, холод замедляет вообще, то есть температура есть, мера, как бы э, колебаний. Атомов ну, вещества, как бы, то холод замедляет любые электронные процессы. Для опыта были, использов... были использованы баллончики со сжиженным воздухом. В США они доступны для широкого круга потребителей. Для... В данном случае у нас рассматривается уязвимость именно такой атаки для ноутбуков с зашифрованным жестким диском. В чем, собственно говоря, соль? Соль в том, что они могут на жестком диске содержать зашифрованные данные. Имеет, это имеет э, смысл, то есть если ноутбук украли, то в принципе на данный момент нет возможности защитить данные на уже украденном ноутбуке, телефоне, смартфоне, там чем, чем, на чем угодно, их нет возможности защитить. Ну, еще один из самых очевидных, это оставлять систему безопасности во время простоя. Тут как бы опыт показывает, что просто заблокировать компьютер, ну, то есть там Windows L или там и спящий режим, гибернация для стационарных, оно все не поможет. Потому что все данные остаются для оперативной памяти. Хорошо, лайки, лайки. Ну, это спорный вопрос. Вы нарушаете политику безопасности. Вам никто не разрешит принести ноутбук с Да, и последний вопрос. А коннекторы никак не повредят при Это, в сути, актуальное оборудование, настройка актуальна для этих роутеров. Следует отметить, что ERG 300, 1000 и 2000 относятся к оборудованиям старшего класса, и у них более расширенный функционал, об этом я позже упомяну. <coughs> межсетевой экран, который так и называется Firewall, используется в функции фильтрации и контроля пакетов. В оборудовании старшей серии мы можем... Количество зон и имена зон не установлены, То есть, любое количество с любыми именами зон можно делать. Собственно, в меню настройки зон заходим в меню Network Zones. Видим два раздела User Configuration и System Default. В User Configuration у нас находятся зоны созданные самим пользователем, то есть пользовательские зоны. System2File в список предустановленных зон. Если же мы хотим использовать интерфейс в своей новой зоне, которую мы создадим, нам надо убедиться в том, что этот интерфейс включен из предустановленной зоны. Чтобы это сделать, мы нажимаем в разделе кнопочку Edit, Появляется Edit Zone, и тут мы видим два э, списка Available Member. Э, для того, чтобы исключить интерфейс, мы выбираем нас интерфейс и переносим его в список э, э, Member List. Э, теперь интерфейс, который мы перевели в список Member List, мы можем использовать в зоне, которую будем создавать, если такая необходимо создавать зону.